Всем привет! В этом видео я продемонстрирую вам комплекс упражнений, предназначенных для укрепления легких и профилактики респираторных заболеваний, включая пневмонию. Этот комплекс составлен из практик Тайзи-Цюань Ветер-Гром, тем не менее он доступен для освоения людьми, которые ранее никогда не практиковали Тайзи-Цюань и Цигун. Суть метода в удлинении дыхательного цикла в сопровождении с тренировкой дыхательных мышц. При этом дыхание не совсем обычное. Это так называемое огненное брюшное дыхание, один из видов дыхания в даосском цигун. Сразу попробуем его освоить. Для начала нужно убедиться, что у нас дыхание брюшное. Для этого мы располагаем одну или две ладони на поверхности брюшной стенки и, делая вдох, совмещаем движение в легких, наполнение легких, совмещаем с расширением брюшной стенки вперед и в стороны. То есть ощущаем руками, что у нас надувается живот во время вдоха. Это так называемое прямое дыхание животом. Делаем вдох. Убеждаемся, что здесь в нижней части живота у нас происходит расширение. Выдох, сжатие. Если с первого раза у вас это не получилось, вам нужно это повторить несколько раз до тех пор, пока у вас не получится дышать именно животом. То есть вдох, расширение живота, выдох, сжатие. Вы должны освоить это действие настолько, чтобы вы могли его выполнять даже без помощи рук. То есть руки расположены, например, на коленях, и вы дышите, с вдох расширяется живот, выдох, сжимается. Все дальнейшие упражнения мы будем выполнять с сомкнутыми губами, но при этом нужно убедиться, что у нас кончик языка расположен в правильном месте. Он должен быть расположен на так называемой точке инцяо. Эта точка находится на средней линии, на альвеолах за верхними зубами. Нужно мягко прикоснуться кончиком языка к этой точке и оставить язык в этом положении на все время практики. Дальше, касательно глаз. Взгляд мы слегка расфокусируем, то есть мы не смотрим четко на какой-либо объект перед собой, но тем не менее взгляд должен оставаться практически неподвижно направленным вперед и слегка вниз. То есть мы не блуждаем глазами по сторонам, но и ни на что мы тоже пристально не смотрим. То есть взгляд расфокусирован, и мы воспринимаем все, что происходит вокруг нас. Дальше. Мы должны добиться так называемого огненного дыхания. Огненное дыхание – это дыхание, которое совершается с некоторым сдерживанием дыхательного потока в области горла, в области голосовых связок. Если вы никогда раньше не практиковали такое дыхание, то подвести к нему может следующая цепочка действий. Сначала мы делаем выдох, одновременно озвучивая его с звуком «ха». При этом рот можно открыть. После чего, как видите, это совершенно несложно, после чего вы смыкаете губы и повторяете это же действие, выполняя этот же звук «ха», но теперь уже с закрытым ртом. Звучать это будет примерно так. Когда это получилось, необходимо сделать нечто похожее, но уже со вдохом. То есть чередуя выдох и вдох. Мы делаем сначала выдох с озвучиванием таким же звуком «ха». Теперь вдох. Это был выдох. Вдох. Когда у вас это получится, попробуйте выполнять такое дыхание чуть медленнее, чем ваш привычный темп. То есть слегка растягивая вдохи и выдохи. Примерно так.
Напоминаю, что при этом придется еще одновременно отслеживать, чтобы дыхание было брюшным. То есть на вдохе живот расширяется, на выдохе сжимается. Это прямое дыхание животом. В совмещении вот с этим звуком это и получается как раз необходимое для дальнейших упражнений огненное даосское дыхание. Давайте попробуем еще раз закрепить. Одновременно расположим руки на поверхность брюшной стенки, чтобы следить за расширением и сжатием живота с вдохами и выдохами. Давайте сделаем 3 раза. Напоминаю, язык на точке инсяо, на альвеолах, взгляд направлен вперед и расфокусирован. Все мышцы расслаблены, сидим пока как вам удобно. То есть вы можете сидеть со скрещенными ногами, вы можете сидеть на краешке стула, если не получается. Здесь в позе, я забыл об этом упомянуть, в позе важно, чтобы была прямая спина. Этого в принципе достаточно. Как у вас ноги расположены, здесь не принципиально. Итак, сделаем 3 дыхания, одновременно отслеживая расширение и сжатие живота и вот этот звук, проходящий в области горла, который вы должны явно слышать. Дыхание слегка замедленное. Как видите, между вдохами и выдохами не должно быть пауз. В идеале, за счет того, что вы слышите звук вашего дыхания, в идеале вы должны дышать равномерно. То есть, получая обратную связь от звуков вашего дыхания, вы можете следить за тем, чтобы в самом процессе дыхания не было рывков. То есть дыхание плавное, гладкое, равномерное, без пауз между вдохами и выдохами. После того, как вы уже более-менее уверенно выполните это дыхание сидя, вы можете приступать к упражнениям комплекса. И первое упражнение мы выполняем лежа. Лежа на спине, можно лечь на мягкий матрас, на одеяло. Главное, чтобы вы не лежали на чем-то слишком мягком, чтобы спина не искривлялась. То есть лежать нужно на поверхности достаточно ровной и достаточно твердой, чтобы не прогибалась спина. Спина ровная. Ложимся в положение на спину с согнутыми в коленях ногами. Итак, исходное положение для первого упражнения. Лежим на спине, руки вытянуты за голову, ноги согнуты в коленях, стопы стоят подошвами стоят на полу. Начинаем с того, что выполняем вдох в этом положении. Дыхание все время огненное прямое дыхание, дыхание животом, которое мы осваивали до этого. И когда мы начинаем выполнять выдох, с выдохом мы медленно руки переводим в положение по бокам от тела. То есть руки движутся плавно вместе с выдохом, то есть со скоростью выдоха движение рук. Обратно мы начинаем делать вдох, руки обратно поднимаются в исходное положение, двигаются обратно в сторону за голову. Мы контролируем движение рук скоростью дыхания. То есть мы желательно должны совместить движение рук и скорость дыхания так, чтобы оно начиналось и заканчивалось ровно там, где начинается и заканчивается вдохи и выдохи. То есть
Я сделал вдох, теперь выдох, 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 выдох. Выдох закончился, никакой паузы. С этого момента я начинаю вдох, руки поднимаются. Вдох, вдох, вдох. Вдох заканчивается, заканчивается движение. Старайтесь совместить скорость движения рук и скорость дыхания так, чтобы они совпадали. Мы выполняем это действие на время. То есть мы не считаем время самого вдоха и выдоха. Вы дышите длиннее, чем вам комфортно, то есть слегка растягивая дыхание, постепенно стараясь сделать каждый раз все длиннее и длиннее вдохи и выдохи. Но саму скорость дыхания мы здесь никаким образом не фиксируем. Для успешности выполнения достаточно зафиксировать общее время упражнения. То есть, допустим, начиная с 1 минуты вы выполняете эти действия. Итак, мы начинаем. Вдох. Сделали вдох. Выдох. Опустили руки. С этого положения опять начинается вдох. Поднимаем руки. И в конечном, когда мы уже закончили выполнять задуманное время эти действия, в конечном положении, то есть в том, с которого мы, в общем-то, и начинали, мы задерживаем дыхание достаточно долго, но на комфортное время, то есть не должно быть там чрезмерных усилий для его сдерживания. Итак, попробуем выполнить это вместе хотя бы пару раз. Я начинаю. Я не буду сейчас долго держать задержку дыхания, то есть вы можете выполнить ее столько, сколько вам доступно. Это может быть полминуты, минута, полторы, две, у кого как пойдет. Ну, в общем, столько, сколько вам будет сделать доступно, но при этом не особенно тяжело. После чего мы переходим к второму упражнению этого комплекса. Итак, переходим ко второму упражнению нашего комплекса. Мы выполняем похожие действия, которые мы выполняли только что лежа на полу, теперь в положении стоя. Из позиции ноги чуть шире ширины плеч, колени слегка согнуты, спина вертикальна, макушка вытягивает к потолку, руки расслабленно свешены по бокам. Мы начинаем со вдохом поднимать руки, так, чтобы длина вдоха и движение рук вверх по времени совпали. Из верхнего положения мы опускаем руки с выдохом. Напоминаю, что дыхание у нас нижнее, то есть животом. Дыхание прямое, то есть на вдохе у нас брюшная стенка расширяется, на выдохе сжимается. И дыхание у нас огненное, то есть звук в области горла, слышимый звук, напоминающий звук «х», но с закрытым ртом.
Язык на интяо, на альвеолах, взгляд вперед и расфокусирован. Мышцы по возможности расслаблены, то есть старайтесь не напрягать тело. Вы должны быть расслаблены, при этом стараться тоже не качаться. Иногда бывает, что люди, практикующие цигун, начинают непроизвольно двигаться. Старайтесь тоже этого избегать. То есть удерживаем себя в неподвижном положении, ну, кроме того, что мы двигаем руками. И стоим вертикально. Итак, мы начинаем из нижнего положения. Еще раз напоминаю, вдох. Длина вдоха и движение рук совпадают. Без паузы в верхней точке, когда вдох закончился. Опускаем руки. Еще один нюанс. Старайтесь не прогибать спину. Так может случиться, что когда вы будете выполнять поднимание рук, вам захочется прогнуть спину. То есть таз пойдет вперед. Вот это тоже было бы здесь ошибкой. Старайтесь держать таз на месте. И если немножко верхняя часть спины прогнется, это неплохо, может быть даже хорошо, потому что больше раскроются легкие. Но важно, чтобы не было прогибов поясницы и таз не двигался вперед. То есть это не техника прогибов. Мы именно растягиваем руками всю область грудной клетки вверх. Вверх и немножко в стороны. То есть не прогибайтесь. Итак, сделаем пару раз вместе. Это упражнение мы также выполняем не на количество, а на время. То есть вы заранее планируете, сколько вы будете выполнять, 1, 2, 3 минуты. И когда время закончилось, вы опускаете руки и расслабленно еще 1-2 дыхания спокойно стоите. После чего можно переходить к третьему упражнению, которое также выполняется стоя. И в нем уже движения будут на раскрытие по горизонту. При этом руки мы стараемся раскрывать на максимум, заводя их еще в некоторой степени за спину. То есть не просто в стороны, а в стороны и немножко назад. Исходное положение. Мы расслабленно опять стоим, ноги точно так же. Слегка согнуты колени, устойчивое положение, стопы чуть шире плеч. Руки разводим, проверяем, насколько мы можем их развести без прогибов в спине. То есть поясница на месте, таз на месте. Грудина раскрывается достаточно интенсивно. Второе положение, в которое мы приходим, это охватывание себя перед грудью. При этом каждое движение мы будем чередовать, охватывая то левой, то правой рукой сверху. То есть руки у нас будут меняться местами. То правая рука сверху, то левая рука сверху. Начинаем из положения с разведенными руками. Делаем вдох. Выдох. Также можно выполнить это упражнение по времени столько же, сколько выполняли предыдущие. Следующее. Мы теперь в неподвижном положении охватывания груди, причем охватывание максимально плотного. То есть мы
охватили руками себя за плечи, ну точнее за зону чуть ниже плеч. Еще немножко можно руками как бы подползти, поджать себя, еще сильнее зажать в этом положении. Мы дышим тем же самым способом дыхания, при этом одновременно как бы сжимая грудную клетку руками, сопротивляясь по факту, сопротивляясь руками расширению грудной клетки, вообще сопротивляясь усилию вдоха. Мы делаем вдох, такое же самое огненное дыхание животом. Делаем вдох, максимально наполняемся. За счет того, что грудная клетка сдавлена, вам придется более интенсивно дышать диафрагмой, то есть опускать больше объема легких к низу. После чего, когда мы делаем выдох, мы еще больше как бы выдавливаем воздух из легких за счет того, что руки помогают, они давят на грудную клетку. Мы выполняем это действие половину времени с одной рукой сверху, после чего мы делаем один вдох, раскрывая, как в предыдущем упражнении. И потом опять сводим руки, и теперь мы меняем положение рук, другая рука сверху. Сейчас давайте мы сделаем вместе это упражнение, тоже также пару дыхательных циклов. Итак, начинаем. Охватили себя, это исходное положение. И теперь начинаем делать отсюда первый вдох. Допустим, половина времени прошла, вдох. И заканчиваем плавно, опускаем руки по бокам. С какой руки начинать, какая сверху, какая снизу, здесь не важно. То есть начинайте с той, с какой вам удобно. И теперь переходим к следующему упражнению. Итак, пятое дыхательное упражнение. Тот же самый тип дыхания, но теперь мы располагаем руки с сомкнутыми пальцами в замок на затылке. И при этом во время вдоха мы отводим голову назад, давим на руки, руки при этом сопротивляются, но локти при этом двигаются еще больше, двигаются назад, еще больше раскрывая грудную клетку. Голова при этом приподнимается вверх, то есть мы смотрим как бы больше в потолок. С выдохом мы опускаем голову к низу, руками продолжаем давить на затылок, и в конечном положении мы еще дополнительно слегка растягиваем мышцы шеи с помощью давления от рук. При этом мы чувствуем, что как будто бы у нас верхняя часть спины, то есть область горба, условно говоря, она округляется. То есть в нижнем положении вы немножечко как бы расширяете спину в верхней части. Еще раз, вдох, голова идет вверх, руки сопротивляются, локти идут назад. Выдох вниз. Все, что, скажем так, ниже нижних ребер, не участвует в движении. То есть мы здесь тазом никаких движений дополнительно ничего никуда не крутим. Дыхание, напоминаю, то же самое, то есть нижнее огненное дыхание животом. Итак, руки сплетаем, располагаем на затылке. Из этого положения, это исходное положение, начинаем делать задуманное нами время, выполняя эти дыхательные циклы. Итак, сделаем пару раз вместе.
После выдоха опускаем руки вниз расслабленно. И завершаем этот комплекс двумя упражнениями из методов так называемой волшебной плети. Первый метод. Мы раскачиваем руки влево-вправо таким образом, чтобы ладони попадали по передней части туловища, ладонной частью, в основном вдоль центральной линии, но можно заходить немножко влево-вправо, и тыльной стороной другой ладони по области поясницы и также чуть выше, чуть ниже поясницы. То есть сейчас мы делаем, для тех, кто в курсе, что такое волшебная плеть, мы сейчас делаем не базовую форму, а произвольную форму. То есть у нас руки попадают в разные части. Мы сейчас как бы укрепляем ударным методом рук, укрепляем туловище и укрепляем, соответственно, область дыхательных мышц. То есть мы попадаем в солнечное сплетение, мы попадаем в межреберные мышцы, можно в грудину. Дозируем нагрузку так, чтобы это не было больно. То есть ощущение должно быть такое интенсивное, но не болезненное. Мы не лупим со всей дури, а мы бьем так, чтобы как будто бы это жесткий массаж. Дыхание при этом свободное. Туловище немножко поворачивается влево-вправо. И ладони максимально расслабьте. То есть ощущение вот в ладонях, как будто усилие с ладони сбрасывается. Это чем-то напоминает пощечину. Удар должен как бы из ладони уходить вглубь тела. Он не на поверхности остается, а он как будто бы туда сбрасывается, как бы погружается внутрь тела. Выполняем это действие от полминуты до минуты. Так, чтобы почувствовать оживление мышц, по которым мы попадаем. И вторая форма тоже из волшебной плети – это охватывание. Мы также, раскрывая руки, как мы уже до этого делали, максимально широко, начинаем хлопать по верхней части туловища, чередуя руки левая и правая по очереди сверху. Тоже достаточно интенсивно, но без боли. Тоже выполняем это примерно столько же, сколько и предыдущую форму волшебной плети. Все, после этого можно немножко постоять, расслабиться, либо переходить к каким-либо другим практикам, либо вообще на этом все заканчивать. Итак, мы выполнили этот комплекс по укреплению легких, а сейчас я хочу еще добавить пару слов, методические рекомендации по его выполнению. Выполнять его лучше ежедневно, по возможности можно даже 2 раза в день, утром и вечером. Начинайте с времени небольшого, можно каждое упражнение выполнять по минуте. То есть не торопитесь сразу увеличивать время, потому что если делать это через силу, если вы будете очень уставать после этого комплекса, это не очень хороший признак. То есть после выполнения этого комплекса цигун вы должны чувствовать небольшую усталость, это нормально, это все-таки тренировка. Но вы не должны чувствовать себя настолько изможденными, что у вас вообще сил нет просто что-то делать еще. И через какое-то время вы, наоборот, должны почувствовать небольшой прилив сил, потому что обмен веществ ускоряется, дыхательные процессы тоже интенсифицируются, вы должны себя почувствовать более бодрым, ну, скажем, там, через полчаса, через час вы уже почувствуете, что силы прибывают. Вот это правильный критерий правильного времени, подобранного для этих тренировок. Для тех, у кого, наоборот, будет по какой-то причине сложно выполнять все эти упражнения подряд, можно выполнять их по отдельности. Причем схема здесь такая. Можно выполнять только первое упражнение. Второй вариант – первое и второе. Потом первое, второе, третье. Потом первое, второе, третье, четвертое. Ну и, соответственно, все вместе, все 5. То есть первые 5 – это, в общем-то, основа комплекса. Волшебная плеть в конце – это уже заключительные упражнения для, скажем так, закрепления полученного результата. Китайцы это называют шоугун, собирание работы. То есть мы как бы закрепляем полученные навыки, полученные эффекты, мы как бы закрепляем в теле. А основой являются вот эти 5 упражнений дыхательных. Дыхание везде одно и то же. То есть как только вы научитесь этому дыханию в начале вот этих подводящих упражнений, с которых я, собственно, начинал это видео, вы можете их больше не делать, сами подводящие упражнения. Сразу начинать с первого упражнения лежа, когда вы вдохи и выдохи уже выполняете с движениями рук, лежа на спине. Все равно время от времени отслеживайте, чтобы у вас было правильное положение языка на инсяо, губы сомкнуты,
Зубы, кстати, могут быть не сомкнуты, то есть сжимать зубы не полезно. У вас вообще мышцы по возможности, особенно мышцы лица, должны быть расслаблены. Ну, все остальные мышцы тоже. Кроме мышц, которые задействованы в движении, все остальное мы расслабляем максимально. И следите, чтобы у вас дыхание было плавным. Плохо, если вы будете, стараясь увеличить длину вдоха и выдоха, плохо, если вы будете, напрягаясь, как бы рывками дышать. Вот это вот очень не полезно. То есть лучше сделать более короткий вдох или короткий выдох, но при этом дыхание должно оставаться плавным. Плавным, спокойным. Так, ну, если у вас какие-то появятся вопросы по технике, задавайте его здесь же в комментариях. Ну и желаю всем крепкого здоровья и, в общем-то, не болеть. Всем пока!